сайте «Тропа здоровья» можно просто ходить кругами вокруг свечи. Сколько это будет добавить здоровья, неизвестно. Hier in der Halle sind einige. Вы все еще здесь. Да, пока мы здесь. Мы еще сейчас видим, как у нее сидит. Пойди посмотри, что там делается. Видео. А, ну так что мы тогда Да. все
Ну говорите, например, анекдот. Да, давай. Да. Хорошо.